Всем привет, друзья! Еду заканчивать один маленький объект, небольшой, скажем так. И хочу вам показать дорогу, как вообще, что меня удивляет, ну как удивляет, знаете, как тут обживают целину, если можно так сказать. Потому что еду я сейчас в новый район, который находится довольно-таки далеко от меня, от моего дома. В тех местах, куда я раньше вообще не ездил никогда. И вот получается, что сейчас я еду туда. Третий раз в жизни. Первый раз я ездил на Estimate, и вот уж сегодня еду третий раз заканчивать работу. Как это все происходит? То есть мы сейчас с вами едем. Давайте. Может, так будет чуть-чуть лучше видно. В общем, как вы видите, мы сейчас с вами едем через поля. Тут проложена идеальная дорога, новая. И как вы видите, на горизонте стоят одинаковые домики. Одинаковые. И вот таким образом, друзья, тут застраиваются площадя. То есть выбирается какой-то участок земли, покупается крупными билдерами, крупными застройщиками. И затем возводятся дома. Мы с вами сейчас проезжаем типичный район. Это обычные, скажем так, среднестатистические новые дома. 2 этажа плюс бейсмент, то есть подвал. Такие дома стоят новые от 500 тысяч долларов, мне так кажется. И что вы можете купить на эти деньги? То есть на эти деньги вам предлагают вот такой вот дом. Он порядка где-то, может быть, 2 этажа, это в районе 250-300 квадратных метров. Плюс еще метров 100 бейсмент. Когда это строит застройщик, он использует самые дешевые материалы. То есть ты покупаешь дом за 500 тысяч, но у тебя по всему дому, скорее всего, будет лежать карпет. То есть это ковролин. И все. То есть будет какая-то ужасная плитка, но не везде. Ты можешь что-то изменить, заказав там дополнительно, скажем, паркет или плитку поменять или еще что-то. Но за это все тебе нужно будет заплатить очень большие деньги, потому что фирма выставляет прайс просто огромный. При этом ты не можешь купить просто коробку. Дома тут продаются в таком состоянии, что ты можешь, заехал и живи. Вот если помните, у нас раньше продавали так квартиры, в квартирах стоял унитаз, на кухне стоял какой-то рукомойник, раковина и стояла плита, без этого нельзя было продавать квартиру, то тут примерно то же самое, только продают дома и уже с покрашенными стенами, уже с напольными покрытиями, со всеми делами. Что-то изменить можно, но это стоит денег. Ты не можешь, например, привезти свою краску, договориться, чтобы они покрасили типа твоей краской. Они делают все по проекту, поэтому если у них в проекте заложены стены зеленого цвета, а ты привозишь там красную краску, то они откажутся и просто покрасят в зеленый цвет. У меня знакомые рассказывали, что когда они покупали дом,
Они хотели договориться со строителями, чтобы те покрасили краской, той, которая им нравится, цвет. Они привезли краску, даже поменяли ее на объекте, но в итоге все равно было покрашено той краской, которая в проекте. Поэтому многие люди покупают дома в самой дешевой комплектации и потом просто сами за свои деньги строят, переделывают и меняют то, что им нравится. Именно этим сейчас мы с вами будем заниматься, а именно семейная пара молодая купили дом. Там уже заменили напольное покрытие с карпета на паркет и на плитку. Я там делаю камин, обкладываю камнем. И скорее всего сегодня еще там заменю одну люстру, поменяю местами и помогу повесить телевизор. План сегодня такой. Вчера я работал там до 6 часов вечера, немножко не доделал, немного не успел. Вот. И смотрите, чем ближе к городу, чем ближе к Денверу, хотя то, что мы проезжали, это не совсем близко к Денверу, ну ладно. В общем, чем ближе к большим населенным пунктам, скажем так, тем у тебя дом может быть там двухэтажный, но при этом частной земли, частной территории у тебя будет по минимуму. То есть в основном это как происходит? У тебя дом и там 2 метра до забора, и там уже соседи. Вообще никакого бэк-ярда, никакого двора у тебя нет. Очень такая, знаете, плотная застройка. И ты вроде живешь в крутом доме, ну как бы в большом доме, в хорошем. А по факту ты не можешь там выйти на улицу, потому что у тебя нет частной территории. Ну там есть, но по минимуму просто. Иногда мне доводилось проезжать и бывать в таких домах, ну вот вы сами можете видеть, какая застройка и что реально между домами просто по минимуму расстояния. В связи с этим перед людьми, которые собираются покупать себе дом, у них стоит выбор. Либо ты за 500-600 тысяч ты покупаешь новый дом в новом районе. Как вы видите, вот новый район, тут тебе ни деревьев, нифига нет, просто как поле, посреди поля выделили там участок, построили вот такие дома и все. Вот ты живешь тут за 500 тысяч, скажем там, условно. Либо за 500 тысяч ты покупаешь дом намного меньше и старый, но у тебя есть частная территория. Потому что если, например, ты покупаешь старый дом, это в основном в старых районах, там уже и деревья побольше, и, возможно, земля будет тоже побольше. Но ты покупаешь старый дом. Вот я сейчас работал в таком доме, и в нем то там канализация забилась, то, короче, еще что-то произошло. В итоге дом купили там в районе условно там 550 тысяч. Еще соточку вложили в ремонт. И по сути этот дом очень сложно будет продать, чтобы на нем что-то заработать. То есть люди купили этот дом и построили, делают там ремонт под себя. Но для этого надо иметь либо руки, либо деньги. Можно иметь руки и денег немного меньше, потому что строительные материалы все равно стоят дорого. Работа стоит дорого. Если за работу ты можешь не платить, а делать ее сам, то все равно ты попадаешь на строительные материалы. Дом, в котором мы с вами сейчас едем, он большой, он
расположен далеко за пределами близлежащих городов, таких как Сентениал, там, Аврора. Он находит, ну это как бы что-то вроде пригорода, что-то вроде такого, знаете, села. Но ты покупаешь дом большой, у тебя 3 акра земли. Хочешь, вот я вчера общался с клиентом, у него гараж на 3 машины, у него 4 машины, и он говорит, мне мало этого гаража, я бы хотел что-то побольше. А побольше это значит построить себе что-то вроде шап, такую, знаете, мастерскую. Как он сказал, там 36 на 60, по-моему. Это в фитах. То есть это получается 12 на 20 метров. Ну, короче, такой нехилый ангар. Потому что ему нравятся машины, у него есть друзья, у которых есть машины. А также там покупать, например, лодку, ее где-то нужно хранить. Дом на колесах тоже нужно где-то хранить. В общем, если есть возможность купить вот эти все ништяки, вот эти все забавы, то, конечно, нужно строить такой гараж, такой ангар, склад, я не знаю, как это сказать, шап. Короче, и вот у человека большой дом, тоже 2 этажа, бейсмент, я не знаю, сколько там, какая площадь. И получается, у тебя 3 акра земли, мы вышли вчера с ним, он гулял, выпускал своих собак погулять, я отрезал камень. И что-то мы разговорились, и вот он говорит, что хочу построить шап, ну вот эту мастерскую, гараж. Потом построить там забор, потом, короче, можно построить баньку, можно построить еще что-то. Я ему говорю, что можно потом и лошадей завести. Он говорит, нет, лошадей, скорее всего, не буду заводить. Потому что вот там сосед напротив, у него есть баффало, то есть бизоны. Нормально? У какого-то соседа есть там чихуахуа или там еще какая-то собака, а у какого-то соседа есть баффало. Но, опять же, мне кажется, что такая недвижимость имеет смысл, если у тебя, скажем так, работа, которая не привязана к месту, что тебе не нужно ездить каждый день на работу или с работы, или если тебе нужно куда-то поехать, что ты можешь это сделать без ущерба для своей работы. Потому что, ну представьте, вот мне, например, я живу не около Денвера, то есть мне до Денвера ехать порядка 30 минут, 25-30 минут, это чтобы доехать там практически в центр Денвера. А сюда, на этот объект, мне ехать минут 40 от моего дома. То есть для того, чтобы доехать отсюда до Денвера, ну, нужно потратить, наверное, минут 40-50, вот так примерно. Поэтому такое жилье круто, когда у тебя есть какой-то либо пассивный доход, либо доход, который не привязан к месту. И что ты можешь себе позволить, ну, как бы жить на расслабоне. В основном, мне кажется, такое жилье предпочитают пенсионеры. Кстати, мой заказчик тоже пенсионер, хоть очень молодо выглядит, но он военный пенсионер, так что тут на пенсию военные выходят, как и у нас, значительно раньше. Поэтому он говорит, что он устал от городской вот этой суеты, от городских вот этих движений. Они продали свой дом, купили вот этот дом. И вроде как очень-очень довольны. Но там действительно круто. Очень много земли, чтобы там, например, поехать, отправить письмо, кинуть его в почтовый ящик. Он использует для этого квадроцикл, потому что расстояния большие. С одной стороны. С другой стороны, очень нужно много вложить денег в лэндскейпинг, по-моему, так это называется.
То есть нужно очень много вложить денег, чтобы твоя property, твоя частная земля имела какой-то красивый вид. Потому что в данный момент, вот как вы видите, вся земля имеет вот такой вид. То есть рыжие склоны и все. Ну, летом оно, наверное, зеленое, но не факт. Потому что летом тут такая жара, что оно все явно выгорает. Второй минус — это то, что так как открытая территория, очень сильные ветра. И ветер вот прям выдувает и очень сильно ощущается. Поэтому в любом случае нужно садить какие-то деревья, что-то делать, какие-то природные барьеры, чтобы ветром не выдувало. Зимой наметает кучу снега. У меня знакомые живут тоже в таком районе, где очень ветрено. В итоге зимой им задуло под крышу снег в вентиляционные отверстия. Задуло кучу снега, он растаял, и у них теперь на потолке рыжие пятна. Поэтому вот видите, люди высаживают деревья большие, ну это тоже очень-очень дорого. Посадить большое дерево, либо посадить маленькое дерево и ждать, когда же оно вырастет. Но это классно, когда у тебя много земли и ты знаешь, как ею распорядиться правильно, либо там действительно завести себе какую-то мини-ферму, либо засадить какими-то деревьями и сделать что-то вроде детского парка. Ну, в общем, когда у тебя 3 акра земли, тебе есть где разгуляться, но если у тебя позволяют средства, чтобы разгуляться там. Также немножко меня смущает тот факт, который может быть. Это, например, если у тебя такой огромный участок, у соседа тоже огромный участок, и он решил себе сделать ранчо, он решил себе сделать там ферму, и весь этот запах может по какому-то повелению ветра, ветер немножко поменялся, и ты нюхаешь ферму. Такое, знаете, сомнительное удовольствие. И вот как видите, вот люди строят белые такие заборчики. Вот представьте, сколько у людей территория, просто огромная. И вот мы с вами проезжали районы, там где на такую территорию строят там десяток домов, ну, которые просто там плечом к плечу друг к другу. Тут же немножко все по-другому. Но, опять же, если вы любитель такой более светской social life, то это вам не подходит 100%. Потому что тут social life это только то, что у тебя в телефоне может быть social life. Вот как вы видите, огромные площадя, просто большущие поля, и стоят обособленно такие домики. Вот у каждого вот огромные территории, и люди вот так вот и живут. Вчера проехал этот поворот случайно, пришлось разворачиваться дальше. Было довольно-таки неудобно. Что-то мне вспомнилось, как в каком-то фильме говорили, что нужно, чтобы встретить старость. Ну вот здесь, наверное, старость круто встречать. Если нравятся вот такие вот пейзажи, если нравится вот такой сельской дух. Ну вот ферма. Реально, вот вам коровы. Ходят, не знаю, что они тут едят. Реально, вот как в Украине. Я помню, когда маленький был, в село приезжал. Там тоже вот так вот, ну, ферма. Огороженная территория. Нет никакой травы, нифига, потому что все выедают, выгорает.
И вот вам слева коровы пасутся, справа дома, которые стоят там кучу денег. Тоже много домов, но, повторюсь, у каждого довольно-таки большая property. И есть где разгуляться, есть где построить детскую площадку, есть где построить еще что-то. Также много отведенных мест именно под скот, под коровок, под лошадок. Но также вот есть поле для гольфа слева. Единственные участки, где в данный момент есть зеленая трава. Также тут можно встретить оленей. Я вчера проезжал, гуляло стадо оленей. Но, как всегда, есть какие-то но. Район новый, вообще нету деревьев, некуда спрятаться в тенечек. Так что не знаю. Возможно, через 10 лет тут будет офигенно, но в данный момент очень, знаете, так скромно. Так что я уже практически приехал. Закончу работать. Вы сейчас посмотрите таймлапс, как это делалось. И потом еще, может, что-то вам сниму, расскажу. Всем привет, друзья! Вчера сел монтировать видео, которое я снимал по поводу вот этого объекта. И оказалось, что я не заснял концовку. Концовку я думал сниму на объекте. Но получается, что я закончил укладывать камень, затем начал убирать. И в тот момент, когда я начал убирать, клиенты начали собирать телевизор, прикручивать саундбар, прикручивать крепежи, чтобы повесить этот телевизор на стену. Ну, в общем, сами понимаете, было немножко неудобно снимать вот эту всю суету. Хотя вроде клиенты нормальные, были не против, но я посчитал, что не надо этого делать. Вот, и потом, получается, мы повесили с ним телевизор. Ну и все. Я даже не сфотографировал, как это все выглядит. Я имею в виду, чтобы сделать какую-то превьюшку. Может быть, сегодня попрошу его сфоткать. Не знаю. Если будет красивая фотография, то я попросил его сфоткать. Если будет некрасивая фотография на превьюшке, то значит это моя фотография. В общем, что касается работы. Эта работа у меня заняла примерно... В первый день я поработал 9 часов, во второй день я поработал часов 5, наверное. Ну, плюс там уборка, плюс там
инструмент обратно сложить в машину, ну, допустим, 5. В общей сложности это получается 14 часов рабочих. За этот объект мне заплатили $1000. Но тут какая ситуация, что я назвал цену, и как оказалось, ну, у меня же еще опыта мало, общения с кастомерами. В общем, тут какая система, что в основном, когда ты называешь цену, эта цена идет уже с материалами. То есть моя работа заключалась в чем на этом объекте? Мне нужно было перенести один выключатель и перенести одну розетку, и одну розетку, ну, снять и закрыть ее. Для того, чтобы это сделать, мне пришлось купить провод, мне пришлось купить наконечники на скрутке. Как вы понимаете, к сожалению, изоленту тут нельзя использовать. Вот. Поэтому продаются специальные наконечники. Ты просто делаешь скрутку, потом этот наконечник накручиваешь на вот эту скрутку, и все. И также мне пришлось купить пару электрических вот этих подрозетников, как у нас называются, вот эти коробки. Потому что есть коробки, которые крепятся к деревянным стадам, то есть это когда строят дом, и их прибивают прямо к стойкам деревянным. Они идут с гвоздями, а есть такие, как вот у нас для гипсокартона, которые ты просто вырезаешь отверстие, вставляешь, и там такие лапки на обратной стороне, ты болты закручиваешь, эти лапки прижимают коробку к гипсокартону. В общем, мне пришлось купить это все, и пришлось купить еще 4 мешка клея. Клей я покупал 2 белых мешка и 2 серых мешка. Потому что плитка такая, как бы, и не белая, и не серая. Серый клей был бы сильно темный, белый сильно светлый. Поэтому я смешивал, давал там 2 части белого, 1 часть серого клея, чтобы получился более светло-серый. И получается, что с этой 1000, я не знаю, много я взял за работу, мало я взял за работу, потому что мне нужно было уложить 100 квадратных метров, 100 скверфит, квадратных фитов камня. Уложил все до последнего кирпичика. Ушел весь камень. Даже одно время думал, что его не хватит, но там из кусочка в итоге хватило. Короче, 100 скверфит камня и перенос 2 электроточек, то есть выключателя и розетки. Так что, не знаю. И из этих денег нужно отнять еще материал. То есть то, что я потратил на материал, то, что, как бы, ну, бензин, я не знаю. Бензин, это получается, мне нужно было ехать в районе 30 миль. Это где-то 2-2,5 галлона в одну сторону. То есть вот я туда съездил 3 раза и потратил, сколько это получается? 15 галлонов бензина. Галлон у нас сейчас в районе $2 в среднем. То есть вот еще 30-очка ушла на бензин. То есть $30 на бензин. Материалы вышли, ну пускай там $70, наверное. Даже чуть больше. Ну вот, почти, допустим, $150 у меня ушло, короче, на материал, на бензин. И вот заработал я $850. Также не обошлось без косяков. Короче, переносил розетку, и на розетке есть 2 способа подключения. Первый способ — это на розетке есть такие выходы, зажимы, куда ты вставляешь провод, и он там зажимается. Второй — это классический закрутить болты. Ну, я, короче, такой взял, в эти зажимы повставлял провода
думаю, не буду крутить. Также у меня есть тестер, который проверяет электричество. И вот я его даже подношу просто к розетке, он уже там пищит о том, что есть электричество. Ну, я без всякого, знаете, там, окей, есть электричество, отлично, значит электричество есть. В итоге мы повесили этот телевизор, а телевизор, по-моему, то ли 85-я диагональ, ну, короче, близкий к 90-й. 2 метра 14 сантиметров, в общем. Тяжелый, зараза. И вот мы его повесили, включаем, а он не работает. Оказалось, розетка не работает. Мы его втроем еле сняли. То есть мы с заказчиком его снимаем, а жена заказчика тянет вниз за такие там, короче, веревки, ну как условно веревки, которые открывают замок на вот этом кронштейне. Короче, его сняли, я снимаю розетку и, о боги, хорошо, что это просто отошел провод, а не там что-то произошло внизу, там где я их соединял. И все, я потом цепляю этот провод, ну, вытаскиваю второй провод из вот этого зажима, использую классические болты, затягиваю, все нормально работает. Это у меня еще заняло примерно час, потому что я ждал, пока они там дособирают этот телевизор, чтобы помочь им установить его. И потом вот это мы сняли, поставили снова. Ну, короче, немножко пришлось повозиться, но хорошо, что все хорошо закончилось. Вот, так что, друзья, $850 примерно за 14 часов работы. Ну, наверное, нормально. Но такая работа не всегда. Мне очень нравится класть камень. Это я уже, по-моему, 3-й или 4-й раз его кладу за все время. Он попадается крайне редко, но работа интересная и несложная. В том плане, что тебе не нужно ловить уровень. Ну, я имею в виду как минимум по вертикали. Что ты просто наносишь клей на стену, наносишь клей на этот камень, приклеиваешь и все. Главное, чтобы был горизонт в уровень, плюс-минус, опять же, никто его не будет проверять, просто чтобы вокруг камина оно красиво смотрелось. И если это вот как я тут работал, по бокам есть линии, чтобы они были ровные, то есть край камня. А так намного легче, чем класть плитку, намного. И за день можно, да, там влупить 100 скверфит. Ну, если работать там часов 10, то и без каких-то либо там подрезок, как у меня было под крышу, косые подрезки, то я думаю, можно за день лупить 100 скверфит. Ну, нелегко, но можно. Поэтому, друзья, по сложившейся нашей маленькой традиции, пишите в комментариях, сколько у меня подписчиков на момент просмотра вами этого видео. Потому что на момент съемки у меня 465, по-моему, подписчиков. Рост подписчиков заметно упал. Он скаканул, когда его где-то разместили. Одно из моих видео, я не знаю на какой платформе. Но там сразу стало порядка там 5, по-моему, тысяч просмотров. И вот за неделю мне добавилось нормально людей. Там может человек 50. Не знаю. Сейчас я смотрю, уже так приостановилось это все дело. Но посмотрим, будем снимать видео. Сейчас я еду на другой объект, который заканчиваю. Он не особо большой, но оказался долгий. И хочу снять, что у нас получилось. Спрошу у заказчика, не против ли он, чтобы я это разместил в интернете. Если он не против, то вы увидите дом, который купили наши соотечественники из Украины. Дом стоит
в районе 500-550 тысяч, где-то там 500-550. И где-то соточка ввалена в ремонт. Ну или будет, ну в общем ремонт примерно там 100 тысяч. Это с мебелью, со всеми делами. Мне сейчас там нужно закончить граут в ванной комнате. Я там делал ванную и делал тоже кирпич вокруг камина. Поэтому сейчас вам это видео покажу, вернее не сейчас, а в следующем видео вы это сможете увидеть, если клиенты будут не против. И потом я еду на другой маленький объект, который я делал вчера. Там очень маленький туалет, небольшой объем работы. Я там тоже немножко протупил с ценообразованием. В общем, сейчас посмотрим. Я там тоже снимаю и такое, знаете, снимаю, наложу потом музыку. Ну, короче, увидите, оно будет такое коротенькое. И расскажу о том, что там произошло и как это все происходит. Так что, друзья, не буду больше затягивать свою болтологию. Пишите в комментариях, что вам еще интересно узнать. Может, получится это снять для вас. И делитесь этим видео, или не этим, или другими, если у вас будет желание как-то поспособствовать развитию канала. Потому что я решил написать блогу Толстяка, чтобы он мне помог с рекламой, но что-то Роман занят сейчас своими переездами, обоснованием на новом месте, поэтому с рекламой такой коллаборацией немножко не получилось у нас с ним. Но ничего, будем думать другие варианты. Надо как-то движевать, развиваться. Все, друзья, обнял, приподнял. До скорых встреч. Пока.